Так, что на пороге? Какие события у вас на пороге? Смотрим. Первое событие. Первое событие. Ну, первое событие здесь, у меня аж карта полетела. Вы выходите из холодных энергий, да, наполняетесь любовью. То есть здесь вас ждут какие-то приятные перемены, возможно, связаны с личными отношениями, возможно, связано с тем, что вы победите ваших конкурентов, преодолеете препятствия. Да, пойдете вперед. Какие еще события? Здесь, смотрите, у вас как будто бы открывается дорога, да, на прибыль. То есть большие деньги, большая прибыль. Но вам будет мешать ваше прошлое почему-то, да, как будто препятствие из прошлого на получение прибыли. Поэтому обратите внимание.